Друзья, рад приветствовать вас на своем канале. В этом видео я расскажу о дымоходе под будущий камин. Дымоход находится в несущей стене. Сечение дымохода 14 на 27 сантиметров. Вы сейчас наблюдаете, какая мощная тяга. Дрова я разложил прямо непосредственно в трубу. Это отверстие будет являться входом дыма из камина в трубу. Высота трубы составляет 6 метров. Отверстие от уровня пола находится на высоте 1 метр 50 сантиметров. Но даже столь мощная тяга и высокая труба не даст стопроцентной гарантии того, что дым будет идти в трубу, а не вываливать из портала камина. То есть основная задача — создать камин с правильной конструкцией зуба, входа дыма в дымоход. При этих условиях будет гарантия, что дым будет тянуть в трубу. Сама труба, она не может высосать весь дым из всего помещения. Она будет высасывать дым непосредственно рядом со входом в дымоход. Вот насколько расстояние палочку я держу с дымом. Вот примерно с такого, на это расстояние надо подвести дым. Тогда будет высасывать дым из мангала или камина. Спасибо всем за короткий просмотр. Всем удачи, пока. Смотрите мои видео на моем канале.